В эфире телеканал БТБ выпуск новостей в студии Светлана Шевченко. Сотрудники СБУ предотвратили теракт на железной дороге в Харьковской области. Преступников задержали, когда они закладывали взрывчатку под рельсы на участке движения Киев-Харьков. Целью террористов был поезд с артиллерийскими боеприпасами. Организатор группы действовал под непосредственным руководством Игоря Безлера, диверсанта по прозвищу Без. У задержанных изъяли два килограмма тротила, электродетонаторы, элементы питания. Также СБУ арестовала двух торговцев оружием. Один из них пытался продать автомат Калашникова в Киевской области. При себе имел также 84 тысячи гривен за уже реализованное оружие. А второго торговца поймали на горячем в Черкасской области, когда тот пытался продать за 6 тысяч долларов американскую снайперскую винтовку с оптическим прицелом. Боевики продолжают атаковать силы антитеррористической операции. За прошедшие часы террористы дважды обстреляли из минометов украинские позиции на горе Карачун вблизи Славянска. В Донецкой области совершены два нападения на колонну обеспечения и на военное подразделение. В Луганской области боевики обстреляли рекогностировочную группу, а вблизи пограничного пункта пропуска Должанский подорвался на мини БТР сил АТО. Трое военнослужащих из экипажа ранены. Сообщает руководитель Центра военно-политических исследований Дмитрий Тымчук. По его данным, за сегодня один украинский военнослужащий погиб, восемь ранено. Ранее он сообщал, что в Луганской области возле города Кременная сепаратисты обстреляли блокпост украинских силовиков и стрелкового оружия и гранатометов. Также были обстреляны из минометов блокпосты сил операции возле Славянска и Авдеевки. Более 300 украинских военных вырвались из осады в Донецке и присоединились к силам АТО. Об этом на своей странице в Facebook сообщил министр МВД Арсен Аваков. Служащие воинской части номер 3037 около трех месяцев находились в осаде. Представители так называемой ДНР выдвинули требование сдаться и передать в их распоряжение склад с оружием. Командир части проигнорировал ультиматум. Разблокировав часть колонны автомобилей, военнослужащие вырвались из окружения, прихватив с собой оружие, которое могли вывести. При попытке террористов проникнуть на оружейный склад сработали сторожевые секреты, и склад был взорван. Арсеноваков подчеркнул, боевой дух части очень высок. Ее командир доложил о том, что военные готовы немедленно приступить к выполнению задач в рамках АТО. На протяжении декілька дней. Днів... В течение последних нескольких дней военнослужащим воинской части 3037 был поставлен ультиматум о переходе на сторону Донецкой республики. После отказа они были заблокированы повторно, и преступники готовились к проведению штурма военной части. Ультиматум о переходе на их сторону должен был завершиться ночью, но благодаря нестандартному решению командования части, смелым и решительным действием военнослужащих, военная часть осуществила прорыв из окружения, прорвалась через блокпосты на окраине города Донецка и сейчас только прибыла в расположение группировки Национальной гвардии, которая выполняет задачи в АТО и приступила к выполнению этих задач. Все арсеналы, военные базы и склады с боеприпасами, расположенные в восточных регионах, находятся под надежной охраной, уверяют в Министерстве обороны Украины. Чтобы не допустить вооруженного нападения на военные объекты, личный состав подразделения охраны был усилен за счет военнослужащих других частей. Периодически проводятся учения по противодействию террористам. Также налажено сотрудничество с правоохранительными органами восточных регионов. Таким образом, выполнение обязанностей служащих вооруженных сил ничего не мешает, уверяют в Минобороны. Значительная часть оружия и техники боевиков на востоке Украины, российского происхождения. Об этом сообщил заместитель начальника главного командного центра вооруженных сил Украины полковник Юрий Миколенко. Ярким подтверждением является танк, который боевики использовали во время атаки на украинскую военную часть в Артемовске 27 июня. Боевое, боевая единица до последнего времени находилась в списках мотострелковой бригады российского города Буденовска. Аналогичные выводы сделаны и по остальному оружию террористов, изъятые огнеметы, автоматы и снайперские винтовки используются в армии Российской Федерации. Украинские пограничники сбили еще один беспилотный самолет. На территории Украины аппарат зашел со стороны России. Был окрашен в серый цвет и не имел опознавательных знаков. Беспилотник был сбит подразделением ПВО десантной бригады вооруженных сил Украины, осуществляющей прикрытие границы, сообщает руководитель Центра военно-политических исследований Дмитрий Тымчук. Перемирие продлится сегодня до 22 часов. При этом Украина в полном объеме выполняет обязательства по реализации мирного плана в соответствии с решением Европейского совета. Об этом президент Украины сообщил в четырехсторонних телефонных переговорах с президентами Франции, России Франсуа Ландом и Владимиром Путиным и канцлером Германии Ангела Меркель. Петр Порошенко отметил, что в течение последних суток были зафиксированы очередные факты нарушения режима прекращения огня со стороны боевиков. Президент Украины призвал террористов соблюдать условия мирного плана, прекратить нападения на украинские военные подразделения и блокпосты и освободить всех без исключения заложников. Под контроль Госпогранслужбы должны быть переданы пункты пересечения границы из Варина, Должанский и Червонопартизанск. Также Петр Порошенко призвал президента России усилить режим госграницы со стороны Федерации, чтобы прекратить проникновение на территорию Украины боевиков и поставки оружия в 22.00, а то может возобновиться. Об этом на брифинге заявил пресс-секретарь информационного центра СНБО Андрей Лысенко. По его словам, решение о продлении а то будет принято президентом до 22 часов. Лысенко также отметил, что боевики пытаются перенести террористическую деятельность в другие регионы, в частности в Харьковскую область, а также переложить ответственность за нарушение перемирия на украинских силовиков. Россия не прекращает масштабную поддержку террористических группировок на востоке Украины. Продолжаются поставки оружия и боеприпасов, которые были захвачены в Крыму на арсеналах вооруженных сил Украины. Поставляют снаряжение под видом гуманитарной помощи. Еще идет пополнение рядов террористов боевиками. Группы наблюдателей ОБСЕ возобновит работу на Донбассе после того, как боевики сложат оружие. Об этом заявил заместитель руководителя специальной наблюдательной миссии организации в Украине Александр Хаг. По его словам, миссия сможет возобновить работу в полную силу на востоке Украины, как только там не будет оружия и блокпостов. Хаг объяснил, что ОБСЕ в соответствии с полученным мандатом может направить до 500 наблюдателей в Украину. Однако в нынешней ситуации расширение миссии к такому показателю невозможно из соображений безопасности. Напомню, в конце прошлой недели на Донбассе были освобождены две группы наблюдателей ОБСЕ. Боевики так называемых ДНР и ЛНР удерживали их в качестве заложников более месяца. И уже в ближайшее время страны Евросоюза должны ратифицировать соглашение об ассоциации с Украиной. Об этом заявил министр иностранных дел Украины Павел Климкин. По его словам, осталось обсудить с европейскими партнерами сугубо технические вопросы. Например, как работать с сертификатами на продукцию. Министр также напомнил, что Украина договорилась со странами ЕС о переходе ко второй фазе безвизового режима. Основное положение этапа – начало выдачи биометрических паспортов. Глава украинской Дипломатия прогнозирует, что уже через год украинцы смогут ездить в Европу без виз. Львов отказался от права проведения зимней Олимпиады 2022. Вместо этого город поборется за проведение Игр 26 -го года. К такому решению пришли единогласно президент Международного олимпийского комитета Томас Бах, премьер-министр Украины Арсений Ценюк и президент НОК Украины Сергей Бубка. Это может послужить весомым стимулом для экономического восстановления государства, отметил премьер Арсений Ценюк. 400 российских моряков прибыли во Францию для учений на кораблях того же класса, что и Мистрали, на которых им предсто... предстоит служить. Франция не отказалась от идеи продать России два вертоленосца стоимостью больше миллиарда евро, несмотря на критику со стороны других европейских стран и Вашингтона. Ранее президент Франции Франсуа Алан заявил, что санкции, наложенные на Россию, не затрагивают сферу военного сотрудничества, да и сумма сделки слишком велика. По условиям договора, Первый корабль передадут России в октябре этого года, а второй осенью 2015 И последний под именем Севастополь собираются включить в состав Черноморского флота. В Севастополе два корабля уже готовят причал. Завершение нашего выпуска. Свежая финансовая информация. Будьте с нами до встречи.